Друзья мои, у нас финалист «Минуты славы», «Голоса 5», самых топовых передач, касающихся музыки и творчества в целом, замечательная вокалистка Аэлита. Все вы ее узнали, конечно же. Я думаю, спустя некоторое время эту девушку ждет большой успех. Давайте ей поаплодируем, потому что она приготовила очень красивый своеобразный подарок. Эти аплодисменты. Срывая весь петель, кружа надежды и внушая страх, кружат ветра, сонные и день и ночь вращаются, карусель земля. Все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер берег, он прилетит, прогнав ветра и змей. Разве и то, когда придет пора? Все ветры возвращаются на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он ведет, он будет добрый, ласковый, ветер берег. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер берег. Он придет, он будет добрый, ласковый. Спасибо огромное. Аплодисменты, друзья. Алита, я надеюсь, ты нас еще порадуешь. Это была не финальная песня, это было начало. Поэтому спасибо огромное тебе.